всем привет! Сегодня я снимаю, как научиться делать стук стаканчик. И у нас есть стаканчик, но у меня не стаканчик, у меня от акварели. У меня не нашлось половинки, только большой. И да, кладем нашу штучку. Выглядит все это так, но я это делаю промедленно, потому что я еще не научилась делать быстро. Значит, так, и оно делается на две части. Первая часть. И вторая часть это. И давайте учить. Для начала нам нужно сделать 2 хлопка над нашей чашечкой. Значит, раз, два. Потом не где-то в боку, не здесь, не здесь. Значит, раз, два и кладем руки там на круг. И, короче, раз, два и здесь 3. Раз, два, 3. Просто раз, два, 3. Теперь опять делаем хлопок. Раз. Берем ручкой нашу штучку и переставляем ее. У нас получится раз, два, 3, раз. Давайте еще раз повторим, уже быстро. Раз, два. И все. Так, теперь вторая часть. Значит, нам нужно хлопнуть. Раз. Дальше сделать как бы так. Как бы мы сделали вот так. И также берем нашу чашечку. Вот так вот. Вот так вот. И поднимаем ее. Так уже более нам хорошо. Теперь этой ручкой хлопаем. Отбираем этой ручкой. Ставим донышком вниз бутылочку. Потом поднимаем бутылочку, переставляем. Эту руку кладем и сверху эту. У нас получится раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте еще раз, чуть быстрее. Раз. Значит, давайте сначала это сместим. Вот сейчас. Раз, два, 3. Боже, запутался. Раз, два, 3. Раз. Представляем. Хлопок. Руку так. Зажимаем, отдаем, прижимаем. Так, и передаем. Ставим. Так, сейчас попробуй быстрее. Раз, два, 3. Раз. Запуталась. Так, еще раз. Раз, два, 3. Раз, два, раз и раз. У нас получилось. Давайте еще раз. Раз, два, 3. Раз, два. И всем пока. Ставьте лайки, пишите комменты, подписывайтесь на мой канал. С вами была Катя. Пока-пока.